Лена, а скажи, пожалуйста, вот если у кого-то, например, есть какая-то болезнь, и, предположим, это вот связано с психосоматикой. Вот я с тобой хочу записать по психосоматике отдельное интервью по стрессу. Но вот если мы сейчас говорим по поводу внушения, например, у моего брата около 6 лет кашель. Причем он ходил ко многим врачам, исследовался, и вроде все прекрасно. Вот нет никаких таких проблем, связанных вот с, ну, типа соматических. То есть это понятно абсолютно, что это проблема психического характера. Вот как тогда составлять внушение, вот если, например, твой брат пошел бы на твой марафон, или если он бы изучил бы там, как входить в транс, как делать автогенную тренировку, вот ему как бы надо было составлять текст его внушения. Почему я так вздохнула? Я прям слежу за своим телом, потому что, да, действительно, иногда люди приходят с психосоматикой, Мгм. и таких людей становится все больше и больше. Помню одну мою клиентку, достаточно молодая женщина, она пришла и говорит: 2 года у меня страшные боли в желудочно-кишечном тракте. И моя диета становится все меньше и меньше, потому что я перестаю переваривать, ну, большую часть продуктов. 2 года меня исследуют, взяли какие только можно анализы, просветили на всех, каких только можно приборах, со мной все хорошо, но мне-то больно. И вот ей подруга сказала: иди ищи психолога-гипнолога, чтобы понять, в чем причина. Это психосоматика. И работая с ней, буквально несколько сессий хватило на то, чтобы, как сказать, разрядить вот эмоциональный фон. Конечно, там было несколько причин, почему. Вот опять же, да, каждый раз, когда она испытывала какое-то стрессовое состояние, она его ощущала в желудке, ну, в районе в желудочно, ну, в смысле, в брюшной полости. А как работает наш мозг? Вот происходит какое-то событие стрессовое. Ведь у нас механизм заложен, ну, самосохранение, понятное дело. Если раньше, например, за человеком гнался тигр, понятное дело, нужна была энергия, чтобы убежать от этого тигра. Как мозг срабатывает? СОС, да, СОС. Он выделяет адреналин, который дает энергию для чего? Чтобы либо убежать, либо драться. Так мы и жили тысячи лет назад. А сейчас мы живем в абсолютно безопасном мире. В абсолютно. Очень сложно представить, что мы вышли на улицу и на нас тигр напал. Да? Но реакции-то у нас остались. И получается, что вот эти вот моменты выживательные, они уже не настоящие, они вымышленные. Как правило, мы больше всего переживаем либо про прошлое, либо думы великие про будущее, как же там будет. И вот, а для мозга это без разницы. Вот даже сейчас, как мы можем понять, что для нашего мозга не важно, реальное событие или вымышленное событие? Самый простой вариант – это понять. А вот буквально на прошлой неделе мы собрали урожай лимонов. И лимоны такие прям большие, вот прям большие. И когда разрезаешь, сок течет такой. Ну и что мы чувствуем? Да? Слюна. Да, я знаю, что если говоришь про лимон, то сразу же уже ощущаешь лимонную кислоту во рту. Да. Да, лимона нет физического. Лимон вот здесь. То есть Мгм. это доказательство того, что для нашего мозга без разницы, вымышленные события или настоящее. И вот теперь мы представляем, мы себя накручиваем, ну, скажем, там про будущее. А вот если будет так, а вот если будет так, а так, а так, а так. Для мозга без разницы. Для него включается красная кнопка СОС, спасайся, да, выжить, выжить во что бы то ни стало. Что мозг делает? Он посылает сигнал в тело, чтобы тело выделило гормоны, энергию. Адреналин и кортизол, как правило, тело выделяет. Вот они выделились, впрыснулись в кровь, биохимия крови изменилась. Для чего? Либо беги, энергия тебе нужна, либо дерись. А мы-то не делаем. Мы же продолжаем сидеть и накручивать себя. А энергия в теле. Это физика, это химия, да? То есть вот она выделилась. Ей-то надо куда-то выходить, а мы не используем. И тогда она откладывается где-то в теле. Вот почему очень важно иметь контакт с телом, когда мы чувствуем, а где эта эмоция, ну, скажем, страха, например, за будущее, в животе.
ага, я ее чувствую, как будто бы там сжатие. То есть о чем это говорит? О том, что вот эти вот гормончики, они откладываются где-то в мышцах. У каждого это где-то в своей части тела. И вот оно отложилось. Один раз, другой раз, третий раз. Медики это называют нейромышечные зажимы. Ну и потом, как снежный ком, понятное дело, если мы ничего с этим не делаем, накапливается какая-то критическая масса. И последнее, куда она выходит, это уже на физику, когда люди приходят с болезнями. Если мы говорим про ту женщину, ну там были какие-то моменты в детстве, да, но вот последняя капля, которая привела ее к этой сильной болезни в желудочно-кишечном тракте, был ее развод. Хотя ничего там такого критичного не было, разошлись нормально, но для нее это было очень большое эмоциональное потрясение, и она перестала переваривать пищу. И вот работая с ней, я говорю, буквально несколько сессий, я прям почувствовала на одной из сессий, все, произошло. И в этот момент она говорит, Элина, меня здесь Элина называют на английском, говорит, я здорова, я чувствую, что у меня все прошло, я могу пойти и съесть все, что я хочу. Я ей говорю, вы так сильно не торопитесь, потому что все-таки физика ригидна, ей надо время, чтобы адаптироваться. Может быть, вводите один продукт, который вы раньше не могли переваривать, ну там один в несколько дней. Она, хорошо, проходит дня 3, она мне присылает СМС и пишет, у нас была годовщина свадьбы, то есть она в новых отношениях, мы ходили в ресторан, я ела все, что хотела, даже выпила алкоголь, и я чувствую себя прекрасно. Здорово, Вот. здорово, здорово. И вот прям это радость, и опять же, для моей логики, да, ну и для логики других людей, боже мой, так вот как оно работает. И главное, что оно работает. Поэтому если вот какая-то уже, ну, конечно, серьезная ситуация, можно идти через самовнушение, можно идти через аутотренинг, только нужно понимать, если проблемка маленькая, ее быстрее можно решить, а если она уже вот скопилась, то или же лучше пойти к специалисту, чтобы быстро ее проработать, или же тогда вот прям, скажем так, поставили цель и работаем, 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 ну, много, да, чтобы увидеть результат. Я думаю, что это возможно сделать. Тогда какие внушения? Ох, все равно вот даже мой мозг и мое тело говорит, что ну, можно пробовать, можно. Но сейчас я сделаю отступление назад. Вот на прошлом интервью мы говорили по поводу моего первого опыта, когда я почувствовала, как боль из тела ушла во время випассаны медитации. Она ушла у меня из суставов. Но потом, продолжая медитировать, там же, вот, находясь на випассане, я почувствовала боль, вот прям как будто бы было ощущение, что мне под кожу в спине с правой стороны всунули ну, вот какую-то такую пластину. И мне было жутко больно и неприятно, с одной стороны. Я продолжала наблюдать там за своим телом, ну, своя техника. Очень, опять же говорю, она похожа на АТ, на аутогенную тренировку. И тут в какой-то момент, вот прям вот так раз, мне приходит воспоминание из детства, где я очень испугалась. И когда эта картинка, она прям картинкой ко мне пришла, и чувство вот это вот. И вот осознание того, что вот оно, потому что, помнишь, да, мы говорили, наш мозг записывает картинку, эмоцию, ощущение в теле, инстинкт и решение, вывод. И наша задача при работе с клиентом все это переписать. В каком смысле? Не то, что мы стираем память. Память остается, но мы убираем, ну, скажем, негативный заряд с картинки, со звуков, если звуки были вовлечены в эту ситуацию. Мы убираем, мы работаем с эмоцией, которая проявлена в теле, также убираем ее оттуда, а на физике происходит расслабление вот этих нейромышечных зажимов, да, и решения, которые человек принял в тот момент. Например, дети часто принимают такие решения: со мной что-то не то, я не такая, или там мама, папа или кто там рядом оказался, они плохие, и вообще мир какой-то небезопасное место для жизни. Ну, вот это я такими словами. То есть ребенок это вот одномоментно хлоп схватил, и появилось решение, как жить дальше. Опять же, программа неправильная, но мозг ее записал как выживательная. Выжил, значит нормально, будем ее использовать и дальше. Вот. И когда мы вот с этим работаем, и вместо этого негативного мысли о себе, о других, о мире, мы
переписываем на позитивное, то есть практически можно сказать, что это позитивное внушение. Но человек, находясь в трансе и работая с этой ситуацией, он сам начинает улыбаться и говорить: боже мой, да я же был классным малышом, ну подумаешь, вот это сделал, да все дети так делают, да и папа с мамой у меня молодцы, я бы на их месте еще больше поругался, ну это я так, такую ситуацию взяла, да. Вот, и все, перезапись произошла, человек возвращается, и он здоров. Вот, поэтому можно что брату посоветовать? Пронаблюдать, что он чувствует, когда он кашляет, как это отражается в теле, какие мысли о себе возникают в этот момент, и с точностью наоборот составить внушение. То есть вместо негативных вот этих вот этого списка появится с точностью наоборот позитивный, и работать уже с ним. Ой, здорово, здорово. Но тут я не могу говорить по поводу мысли моего брата, потому что я не брат. Ну да. Это здорово. И это, я думаю, что тогда можно сделать похожие вещи, если у кого-то проблемы, например, с головой. Я слышала, что огромное количество женщин, в особенности женщины, по-моему, в несколько раз чаще страдают там мигренями, у них боли в голове, что, может быть, и это тоже можно сделать. У тебя были такие клиенты, которые с помощью там или гипноза, или с помощью вот АТ уменьшали свои там какие-то мигрени или головные боли, или вообще просто избавлялись от них? Были случаи, да, и на марафонах, и на тренингах, вплоть до того, вот одна женщина, она говорит: я панадол как леденцы ела, потому что боли настолько ужасные были, но у нее пошли, понятное дело, побочные эффекты от панадола. Вот, и она не знала, что ей делать. И в конце концов она пришла к тому, что у нее исчезли боли, вот вообще исчезли. Она расслабилась и стала совершенно другим человеком. Ей даже на работе сказали: говорит, ты изменилась, что с тобой происходит? Кстати, вот очень часто, когда человек идет в работу, вот даже вот с этой женщиной, про которую я говорила, желудочно-кишечный тракт у нее был, она бухгалтером работает, и она говорит: никто не знал, что она ходит на сессии, но где-то через 4-ю сессию, может быть, она приходит мне и говорит: вы знаете, мне на работе две сотрудницы ко мне подошли и спросили, что происходит, ты так изменилась, ты выглядишь лучше, ты вообще какая-то классная, и вот прям с тобой так рядом приятно находиться. Люди понятия не имели, и она говорит: это работает настолько, что уже люди это мне говорят. Вот, поэтому были случаи с освобождением от мигрени и головных болей. Но что я хочу сказать? Вот один случай привести. Женщина пришла ко мне, мы работали онлайн, и был очень хороший результат. Она говорила так: у меня мигрени случаются 2 раза в месяц, ее вырубает или раз в месяц. На 3 дня вот вообще она ложится, закрывает все окна, потому что даже свет ее раздражает. Ей настолько плохо, что она не может встать, и 3 дня она просто лежит. Мы с ней поработали, и она говорит: у меня все прошло. Месяц прошел, все прошло. Но я, честно говоря, я сразу поняла, что там идут вторичные выгоды. А вторичные выгоды были, ну, просто вот явные. 3 деток, и она, ну, упахалась, скажем так, на себя закрыла полностью. И в те 3 дня, когда она страдает, ее муж брал отгулы, брал всех детей на себя, и у нее появлялось время для себя. Конечно, это было время не очень хорошее, но на себя любимую. Вот. Но на тот момент она не хотела слышать про вторичную выгоду, и она сказала так: мне стало уже лучше, я над этой темой буду дальше работать. Я не ждала полного исцеления. Она пришла ко мне через год, наверное, и она мне сказала такую вещь: Елена, я готова продолжать, потому что меня эти вторичные выгоды достали, нужно что-то делать, и я действительно хочу исцелиться. И вот тогда и происходит исцеление. То есть надо смотреть на ситуацию в целом. Что вызвало это? Одно дело, мы проработаем, вот берем эти негативные заряды, да, эмоции, перепишем негативные определения, но надо еще посмотреть, а есть ли вторичные выгоды. И если есть, то надо придумать альтернативу. Только тогда психика или
наши субличности дадут добро на то, что ты можешь быть здорова. Но для этого, пожалуйста, вот в ее случае, да, раз в неделю строго 1 день только для тебя без детей. Муж готов? Муж готов. Что ты будешь в этот день делать? Не стирать, мыть белье, посуду и так далее, да, а посвяти это время себе. И там шла работа с внутренней семьей, ну, то есть вот эти наши транзактный анализ, взрослый родитель, дитя, чтобы она действительно, опять же, получила контакт с собой и научилась себя радовать, чтобы выделялись не только кортизол с адреналином, но чтобы выделялись гормоны счастья. Да, вот ты сейчас говорил, ой, извини, Мгм, мгм. извини, я тебя Да, перебила. закончила, да. Закончила. Я вчера встречалась с одной знакомой, и она мне говорит, прям вот уже несколько месяцев такое впечатление, что в какой-то там каторгу и дома, и на работе, да, и уже так чувствует, что какое-то такое выгорание у нее наступает, чуть ли не депрессия, и потом выясняется, что себе совершенно, вот себе любимый не дает никакого отдыха, то есть абсолютно никакого отдыха. Ну, естественно, нас же в университете практической психологии Николай Иванович обучал, что отдыхать надо еще до того, как устанешь, да, и планировать себе, когда ты отдыхаешь. Когда там ты на лыжах катаешься, когда на велосипеде катаешься, когда идешь в бассейн, когда там на массаж и так далее.